Працівники медицини Лозівщини святкували своє професійне свято. Керівництво району та населення сіл та селищ виражають вдячність нашим медичним працівникам за їх турботу і життєво важливий труд. Дуже приємно сьогодні вас привітати в цьому залі, дарить вам поздравлення, вручати вам награди, ваш символ, змія і чаша. Хотілося б, щоб ви. В этой жизни этот символ, который символизирует жизнь и смерть, здоровье и болезнь, для вас он был только змея, мудрость, яд ⁇ это только лекарство. Чтобы чаша была полна, чтобы чаша, чаша была, не как говорят в народе, выпить ее до дна, она была полной чашей, она была полной чашей живительной влаги, которая дает жизнь людям. Поэтому хочу сегодня от имени главы администрации, от себя лично, от всех работников администрации районной и державной поздравить вас с этим замечательным праздником, пожелать вам, вашим семьям, вашим близким мирного неба, счастья, достатка и любви. Ну, от этого, конечно, будет много зависит и чувства и здоровье ваших пациентов. Но, ну, уважаемые наши медицинские работники, мне очень приятно от имени Лазовской громады, депутатского корпуса Лазовского района высказать слова благодарности за ваш труд, наверное, все-таки за ваш выбор, первоначальный выбор. И ту работу, которую вы на сегодня делаете очень достойным и самое главное, как мне звучит это качественно. Даже учитывая условия нынешних времен, когда тяжело всем, наверное, людям во всех профессиях, вы непосредственно делаете чудеса. И я, конечно, с уверенностью могу подтвердить то, что любой праздник профессиональный празднуется, как правило, в большинстве случаев профессионально. В ваших праздниках, День Медицинского Работника празднуется всеми и отмечается всеми, потому что все мы люди проходим рано или поздно через руки медиков от рождения и до конца. И каким образом вы относитесь к нам, так и мы благодарим в этой ситуации вас. А вас мы благодарим сведению. только искренними словами благодарности, потому что я знаю, что каждый из вас, невзирая ни на какие экономические и социальные трудности, выкладывается на полную и дарит ту частичку своей души, которая называется повседневный, бескорыстный, по большому счету, труд. И мы все вам благодарны и радуемся с вами, и поздравляем вас, потому что в этот день хочется, вот знаете, по-хорошему искренне сказать, успехов вам в вашем труде, потому что от этого напрямую зависит и скорость выздоровления, и наше здоровье в целом. Мы гордимся тем, что в нашем районе есть такой прекрасный отряд медиков, который на сегодня называется одним хорошим словом – профессионалы высшего уровня. И за это вам благодарность всей команды. Спасибо и с праздником керівники району нагородили подяками та грамотами кращих медпрацівників. Своїх колег також привітав та нагородив головний лікар центральної районної лікарні Іван Жовтий. Медиків, які обслуговують мешканців у селах, вітав і теж нагороджував голова профкому Олександр Денисенко. Після чисельних вручень та привітань медпрацівникам був даний святковий концерт, створений талановитим колективом районного будинку культури. 22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни В Україні мешканці Лозівського району у цей пам'ятний день збирались біля братських могил, де поховані воїни, які 74 роки тому стояли на захисті від ворога і ціною свого життя не дали чужинцям панувати на українській землі. В селі Садове, куди приїхав голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов разом із заступником Андрієм Шевченко, селяни відвідали братську могилу, де поховані більше сотні солдат. Кожен раз в цей день ми згадуємо про тих, хто так і не повернувся з цієї далекої війни, про тих, хто кров'ю і потом відстоював нашу перемогу, про тих, хто перший прийняв на себе цей страшний удар, і про тих, чиї життя були покалічені і зруйновані. Вони мали сім'ї, у багатьох із них теж були діти. І, може, навіть онуки. Вони мали велику жаху до життя і хотіли жити в мирі та злагоді. Сьогодні, <клес> День Скарботи та вшанування пам'яті жертв війни. Ми шануємо світлу пам'ять мільйонів загиблих наших земляків, які загинули у Другу світову війну. Та війна тракнулася з кожної родини. Жодна сім'я нашої країни не залишилася осторонь. Ми пам'ятаємо і схиляємо голови перед тими, хто поліг, захищаючи нашу землю. Сьогодні в нашій країні знову війна і нові трагедії. Сьогодні тисячі хлопців, чоловіків, батьків, синів захищають на сході нашої країни нашу незалежність і наш з вами спокій. Сьогодні, як ніколи гостро, ми відчуваємо цю трагедію і біль війни. Давайте вшануємо пам'ять тих, хто поліг, захищаючи Україну. І скажемо спасибо тим, хто захищає її зараз. Вічна слава і слава і світла пам'ять загиблим. Честь і слава живим героям. Дорогі діти. уважаемые присутствующие. 74 года назад, в такое же солнечное утро, много наших детей в то время, выпускников после выпускного бала, сменили свои наряды на солдатские шинели. Много из них не вернулось с той страшной войны. И наша с вами задача всегда помнить о тех жертвах, которые пришли на долю нашего народа. Вы, дети, должны всегда помнить о том, что такой ценой, очень страшной ценой, досталась нам победа. И благодаря героическому подвигу сейчас вы живете, вы можете учиться, вы можете строить свои планы, мечтать о будущем. Это заслуга тех, кто полег на фронтах войны. Вы должны всегда помнить о своих земляках, о всех тех, которые отдали свою жизнь на благо нашей сегодняшней с вами жизни. Пусть всегда над вами светит вот такое солнце, пусть всегда будет ясное небо, пусть все ваши мечты сбудутся, а вы память о тех героических. Дня должны передать своему поколению Будьте здоровы Пусть всегда будет счастье в ваших семьях Спасал меня будущего счастья Спасал шарчистых детских сна Не рвались бомбы и снаряды Чтоб в каждый дом Вошла весна Пришедшая К нам в сорок пятом Прими, солдат, Поклон земной И благодарности слова За легенда подвиг твой за то, что Родина жива.